Завтрак со зверобойным чаем от депрессии. Сейчас пойдет еще один вирус, и у нас у всех будет кашель. От этого помогает зверобойный чай. Трава от 1000 болезней называется. Я делаю прямо завтрак, то есть делаю яйца и в отваре варю зверобой, который выпиваю с медом. Он помогает справиться с депрессивными состояниями. Такой сушеный зверобой. Он помогает при бронхолегочных вещах, при эндокринных заболеваниях. И его можно употреблять каждый день. Чай получается яркий красный. Просто достаточно вскипятить. Также добавляю сушеного розмарина, который энергию почек поднимает. Бодрит, как кофе. Способствует нормализации пищеварительного процесса. Как только оно закипит, получается, яйцо пашот сварилось у нас в мешочке. Уменьшаем. И даем немножко потомиться. Видите, уже насыщенный красный оттенок у чая. И готовимся к тому, что мы этими дурацкими ковидами будем болеть каждый год, и не по разу, поэтому нужно иметь какие-то при себе доступные способы борьбы. И произносим молитву по знахарской традиции. Бог род, прими сей дар злат чертов, будь свят сей стол, будет свят сей хлеб. Так и было, так и есть, так и будет, на славу, на здраву, на добрую страву. Бой, хлеб да соль. Всем доброго вам.